Итак, народ, всем привет. Значит, сегодня с нами Sense. Это может коснуться и Ланоса, и Вектора, и Кадета. То есть барабанная часть, которая у нас идет задняя. Вот, она у всех схожа. И что у нас? А у нас появился вот такой вот интересный звук. Вот я стучу по колесу. И вот такой вот какой-то железный металлический звук. И естественно при движении это довольно-таки слышно, как шкарабанка тарабанит. Значит, что мы будем делать? Естественно, сейчас подважим ручник опора, снимаем колесо, убираем и уже доберемся до барабана. Ну, значит, что недолго думая, почистил, обтер, потому как, проверил. Есть небольшой люфтец в подшипнике, это не критично, не гудит, не таскает, все как бы отлично, это не касается дела, это по желанию, доп. Работа, вот, но, обратил внимание, значит, если взять диск, явно железо бьет об железо, что ли, как-то так, при чем тут барабан? Ставишь барабан, вот, бьешь сюда, опять. Как бы ногой бью и придерживая барабан, возможно, если вот как бы ухо приводит сразу к тому, что в барабане что-то. Нет. Бьешь, стучишь, абсолютно ничего нет. То есть я постукивал и хватался здесь за пружину вверху, здесь, там дальше, здесь тоже. Как бы на сайлентблоке смотрел. Нули. Но, народ, та же самая ситуация с той же стороны. Аналогично. Бьешь по тому колесу, тоже звенит. Во-первых, что было у меня замечено? Вот этот вот пыптык. Это явно не стандарт. Раз. Во-вторых, обратил внимание на вот эту вот крепежку, вот этой тяги. Здесь вроде бы все норм, все гуд. Значит, погнали мы на вторую сторону. Как бы я здесь колесо не снимал. Вот, начинаю бить. Тот же самый звук. Если посмотреть вот с этой стороны, вот эта крепежка. Я сейчас постараюсь как бы побить. Вот. А ну иди сюда, Андрюх. И попробовать как бы заметить для себя. То есть одному сложновато, но тем не менее можно. Вот он стучит. Берем, ставлю палец. Заткнулась. Вот эта планка. Вот она идет. Цельная от одной стороны до другой. Сейчас прижму ее. Бей. Нули. Отпускаю. Гремит планка. И при ударах вот здесь, вот с этой стороны, оно, сейчас. Не надо, все, спасибо. Вот я ее, шевелю. Вот в этом узле наша проблема. Значит, на той стороне, при желании, в принципе, можно тоже взять, подтянуть. Вот что я сделаю. Естественно, почищу, заведешу. И попробую подтянуть, если тянется. Как бы здесь видно, что как бы мертво все и забито. И здесь вибрации нет, и она такая вот, явно, что она не шевелится. А проблема в той стороне, то есть в левой водительской. Что мы сделаем? Просто подтянем. Сейчас эту сторону соберу, здесь обтяну и пойдем на ту. В общем, буквально на одну грань. Я подтянул, кстати, это, сопутствующая работа, но за этим тоже нужно следить, чтобы подшипники не разбивались и люфта не было, чтобы машину не таскало. Буквально на одно деление перекинул, зашплинтовал, но сейчас опять добавлю смазки и все соберу, и пойдем уже на ту сторону. Вот здесь по подшипничку я тоже одно деление подтянул, то есть все так же. А здесь в нашем проблемном месте попробовал подкинуть, взял головку, трещотку на 17, сверху кинул рогастый. В принципе, он и был уже отпущен. То есть он был отпущен, и поэтому был звон. Если, конечно, подтянуть, то, естественно, это все устранится. Вот, но так как и здесь есть подложечка, нужно что-нибудь придумать,
То есть или самоконтряху, допустим, если подбирать, то подбирать самоконтрящуюся гайку. Или я поищу сейчас, наверное, гравирочек. Вот, и постараюсь этот момент устранить просто подкидом гровера. Не стали мы возиться со старым болтом, решили заменить его. То есть взяли болт, шайбульку. Гровер сюда не подходит по длине, но у нас самоконтрящаяся гайка вот такая вот. Но момент был вот здесь, вот здесь. То есть началась стяжка, началась продавка самой гранью болта. Сюда надо положить огромную шайбу. Отсюда я гровер вытащил, который был подложен. Вот так вот оно и загнулось. Но сюда надо огромную шайбу, для того, чтобы был бы упор. Ну и вот так вот подкинули шайбулину, втянули, конечно, добряче втянули. Вот, ну и теперь оно будет жить. Проверить можно, естественно, побить по колесу. Били, мертво. Пока ходить будет. Но в случае, если, допустим, у вас такая проблема повторится повторно, можно взять немного болт побольше, побольше шайбу, или же так, как здесь было. Возможно, этот промежуток, вот он как бы его скрутило, может быть, немного нужно было подложить. Но по факту тут ничего не подлаживается. Но если у нас такая дилемма, то, естественно, нужно исправлять. Мы пока вышли из положения так. Все в остальном в обратном порядке я полностью соберу. А на этом у нас проблема устранилась. То есть, в принципе, давайте я, наверное, скручу, поставлю на ноги машину и, в принципе, попробуем постучать и проверим. Поставил я, наживил колесо, обтянули. Ну да, а ну давай. Так, а ну иди с этой стороны. Все отлично, проблема решена. Ну а на этом у меня все, народ. Всем, кому это было интересно, обязательно ставим лайки, подписываемся на мой канал, обязательно ставьте колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. И на этом всем пока. Подписывайся на мой канал, самое интересное, как всегда, впереди.